Здравствуйте, вы на канале Элина Франц. И сегодня по многочисленным просьбам я продолжаю серию видео про мои витамины, про мои биологические добавки, пищевые добавки и также про некоторые приправы, которые я люблю и которые я использую на своей кухне, в своей жизни. Так что сегодня я вам расскажу про железо. И также я расскажу по запросу про такую приправку, которая называется фенугрек, или еще у него есть два названия, или даже три: пажитник, греческое сено и шамбала. Эту приправку я очень-очень люблю и с радостью поделюсь всеми знаниями с вами. Так что продолжаем. Фенугрек, или как его еще называют пажитник, это уникальный лекарь еще со времен Гиппократа. Вы знаете, в пажитнике полезно все: и семена, и листья, и вы можете найти в продаже пажитник в виде семян, а также пажитник в виде листочков. Вот у меня пажитник в виде пудры, это семена, которые были превращены в пудру. Я предпочитаю такой, потому что мне так легче его использовать на своей кухне, ну и при других способах использования. У меня биологические, я все-таки приправы все стараюсь покупать органические, так как не знаем, что мы там не в органических приправах. Ну, вы как пожелаете, я буду вам рассказывать не о биологических его свойствах, а о полезных его свойствах. Итак, что же содержит фенугрек или пажитник? Прежде всего, он содержит белок, поэтому он очень-очень популярен у вегетарианцев. Но также и все остальные его очень любят. В нем также содержится витамин С, витамин А, калий, железо, энзимы, лизин и многие-многие другие полезные вещества. Я вам не буду сейчас все их перечислять. Лучше расскажу, где используется пажитник. Прежде всего, пажитник или фенугрек используется его советуют для кормящих мамочек, для того, чтобы была хорошая выработка молока. Также его, особенно в Китае, в Индии, но теперь даже и во Франции, я думаю, во многих других странах, его используют при лечении астмы, бронхита, ангины, изжоги, гриппа и даже зубной боли. И вот вы знаете, что у меня Владислав сейчас заболел, и он очень сильно кашлял. И именно фенугрек или пажитник мы делали чай, специальный чай. Я вам сейчас расскажу, как его делается, если останется время, даже, может быть, покажу. То есть мы брали ложечку чайную пажитника, фенугрека, и я заваривала его, а потом добавляла чуточку лимона, немножечко меда и немножечко молока. И знаете, кашель очень-очень успокаивается, то есть уменьшается. Это очень помогало Владу, так что я вам советую. Во Франции чем он популярен, фенугрек? Его используют, конечно, при готовке различных блюд, но также его используют от вздутия живота, от коликов, изжоги, запоров и анемии. Еще один секретик вам расскажу, что я прочитала, что в народной медицине пажитник раньше использовали для увеличения груди. У девушек молодых или у женщин, кто хотел увеличить грудь, им прописывали по 3 грамма зернышка пажитника. Так что, кто страдает такой проблемой, берем на заметку. А еще фенугрек очень-очень хорошо помогает от различных кожных проблем, таких как абсцесс,
язвы, ожоги, экземы, когда, знаете, увеличены лимфатические лимфатические углы, вот компрессы из пажитника очень-очень эффективны при лечении кожных вот таких проблем и при увеличении лимфатических узлов. Ну и, конечно, фенугрек используют в косметической сфере, очень-очень распространенный фенугрек, что-то я говорю очень-очень, ну ничего страшного, очень. Где он используется? В различных масочках. Иногда, если вы почитаете состав, там тоже будет пажитник или будет написано фенугрек. Почему его используют? Потому что говорят, что он очень помогает от угрей и против морщин. А еще я знаю, что его используют в масках для волос, потому что он помогает избавиться от перхоти. Единственное, я забыла сказать, а это очень-очень важно, что ни в коем случае фенугрек или пажитник нельзя использовать для беременных женщин и также для детей дошкольного возраста. Но я обожаю использовать фенугрек на своей кухне для своих различных блюд. У него такой желтоватый цвет и немножко горьковатый вкус, поэтому осторожней, с ним не нужно переборщить, или ваше блюдо будет горчить. Но я его очень люблю использовать в овощных блюдах или в блюдах, в которых есть бобовые, так как он, как я уже сказала, помогает от вздутия живота и от изжоги. А еще фенугреки делают еще один такой чай, или, как можно сказать, инфузион, настой. Берут фенугрек и смешивают его с валерьяном. Это очень получается отлично успокаивающий чаек. Я тоже так делаю. И вечером перед сном, вот у меня спросили, если есть бессонница, вот купите себе фенугрек, смешайте его немножко с валерьянкой. Я покупаю чай из валерьянки, то есть валерьяны. Произносить уже не могу, заговариваюсь, простите. И на ночь заварите себе и выпейте, и спите спокойно. Ну, конечно, это не все средства бессонницы, я вам еще про них расскажу. Что я еще могу вам сказать про фенугрек? Ну, в принципе, наверное, и все. Фенугрек – это чудо-приправка, он всегда есть на моей кухне, и я вам его тоже советую приобрести и использовать. Ну, теперь немножко про железо. Да, я принимаю железо, я вам уже 100 раз говорила в своих видео, что у меня в организме железо не задерживается. Даже если я кушаю и мясо, и беру железо из различной растительной пищи, мне просто-напросто всю жизнь нужно принимать железо, или у меня все время будет анемия. Нет, это не из-за того, что я худею, толстею. Вот такой организм. Есть такие организмы, которые накапливают железо. Это плохо, очень плохо. А есть такие организмы, как у меня, которые совершенно не держат железо. И я не принимаю никогда медицинское железо. Я принимаю растительное железо, которое я покупаю в своем биомагазине. Итак, все, наверное, знают, какую роль выполняет железо в нашем организме. Конечно, важная роль – это в хорошем функционировании иммунной системы. Железо нам необходимо для транспортировки кислорода к всем нашим клеточкам в организме. Железо что делает? Оно нейтрализует токсины, участвует в синтезе гормонов, щитовидной железы, влияет на состояние кожи, волос, ногтей. Но все, наверное, все это знают. Но вы знаете, что есть такие продукты, которые
препятствует всасыванию железа в организм. Я тоже раньше совершенно об этом не знала и просто принимала, как брала железо и принимала. И думаю, да что ж такое, пью железо, а улучшения никакого не происходит. А оказывается, однажды мне объяснили, что железо ни в коем случае нельзя принимать с чаем, с кофе или с клетчаткой, с отрубями, с соевым белком и с некоторыми другими продуктами, например, в которых содержится очень много кальция, простите. Вот так-то, потому что железо, если мы примем железо и выпьем кофе, оно совершенно не усвоится. Или, например, другой пример. Железо в гречневой каше, вы все знаете, что тоже достаточно много железа. Но железо из гречневой каши не усвоится, если приготовить, сейчас скажу ужасную вещь, потому что мы все это очень любим, кашу на молоке гречневую. То есть она будет полезна. Я не говорю, что она не будет полезна, но железо из гречки не усвоится. А чтобы железо усвоилось, тоже нужно знать, что вместе с железом обязательно нужно принимать витамин С. Поэтому, когда я принимаю утром железо, то обязательно я съедаю один фрукт с витамином С, апельсин, киви, или просто-напросто принимаю витамин С вместе с железом. Также железо очень хорошо усваивается с аминокислотами и с фруктозой. Поэтому говорят, что больше всего железа мы можем получить из овощей, фруктов, которые богаты. То есть очень хорошо железо получить из фруктов, овощей, которые богаты витамином С. Вот так. А какие же, надеюсь, что я рассказала так не слишком сумбурно, какие же симптомы, когда в организме недостаток железа? Прежде всего это слабость, бледность, головная боль, быстрая утомляемость, повышенная возбудимость, депрессия, когда вы чувствуете, что вы очень часто нервничаете, срываетесь, или у вас учащенное сердцебиение, боли в области сердца, когда вы говорите «все, пропало, болит сердце, нужно проверять сердце». Может быть, это совершенно и не сердце, а просто-напросто не хватает железа. Также один еще из важных признаков – это сухость во рту, частые инфекционные заболевания. То есть вот постоянно подхватываем какие-то инфекции, какие-то вирусы. Тоже обязательно нужно сдать анализ на железо. И недостаток железа, к чему, к самому опасному он может привести, все, скорее всего, знают. Это к анемии и к малокровию. Но не только, как я уже сказала, недостаток железа опасен, но и избыток железа очень-очень опасен. Вы знаете, что во Франции у раковых больных прежде всего проверяют железо. И очень-очень часто, у меня такой пример на глазах, отец моего мужа, у них находят в крови избыток железа. И этот первый признак, что я вас не пугаю, а то я сейчас напугаю, проверить, в каком состоянии находится железо, в избытке, недостатке и все такое. От чего может возникнуть избыток железа? Прежде всего, это может быть у 15% людей организм так функционирует, то есть вы носитель гена, который называется, только бы мне не ошибиться, ген кельтов. Кажется так, да, нужно мне проверить. Ну да, кельтов, который заставляет накапливать железо в организме.
И вот эти люди, они просто так же точно, как и я не держу железо в организме, они просто-напросто накапливают железо в организме. Я тоже знаю точно таких людей, у которых есть такая проблема. А и также избыток железа мы можем получить при питьевой воде, то есть когда мы пьем воду из-под крана. Также мы можем, когда мы живем в больших городах, от выхлопных газов мы тоже можем получить избыток железа. А вот симптомы избытка железа, они немного сложноваты, так как их очень легко перепутать с симптомами недостатка железа, потому что тоже начинается бледность, слабость, худоба очень часто, нарушение сердечного ритма. Так что это все-таки нужно сдать, придется сдавать анализ крови. Но все-таки есть один признак, по которому можно узнать избыток железа. Это пигментные пятна там, где их не должно быть. А где? Под мышками и на ладонях. Так что вот так. Какая норма железа? Для женщин, я вот помню только для женщин, так как смотрела для себя, это 19, для женщин от 19 до 50 лет это 18 грамм. Где больше всего железа? Ну, все мы знаем, где больше всего железа. Конечно, в красном мясе, а также есть и в овощах, в таких как арбуз, редис, сладкий перец, конечно же, шпинат, щавель, изюм, тыквенные семечки, черный хлеб и ланти. Есть, конечно, очень большой список, где хорошее содержание, продуктов, где хорошее содержание железа, но я вот перечислила вам самые-самые популярные. Ну и все, вот так, что про железо я вам все рассказала. Надеюсь, что не было сильно затянуто. И до новых встреч на моем канале Елена Франц. Любите себя, заботьтесь о своем здоровье и до новых встреч. Всем приятного дня или приятного вечера. До скорой встречи!